Уважаемые подписчики, братья и сестры, в последнее время снова активизировались националисты и радикалы, которые массово кидают жалобы на наш канал. На некоторые из этих жалоб YouTube обращает внимание. Таким образом, русская община, Ткачук, Маваши и прочие разжигатели розни хотят заставить нас замолчать, чтобы люди узнавали только их лживую версию событий. Сдаваться мы не собираемся. На случай, если им удастся заблокировать наш канал «Раз Кавказ», мы создали новый канал, где можно будет тоже смотреть наши видео. Подписывайтесь на «Кавказ Раз» и на наш телеграм-канал. Остаемся на связи. Дай вам Аллах крепкого здоровья и имана, друзья.